Всем привет! В этом видео я хочу показать вам разбор песни группы ДДТ «Дождь». Играется она в тональности А и ля минор. Дождь звонкой беленой наполнил небо, майский дождь. Гром прогремел по крышам, распугал всех кошек гром. Я открыл окно, и веселый ветер разметался на столе. Глупые стихи, что писал я в душной и унылой пустоте. Грянул майский гром, и веселье бурною, пьянящую волной окатило. Эй, вставай-ка и попрыгай вслед за мной. Выходи во двор и по лужам бегай, той до самого утра. Посмотри, как носится смешная и святая. Ну и так далее. Значит, начинаем играть с аккорда Asus 2 с перебором. Бас 5, 3, 2, 1, 2, 3 с небольшим изменением ритма, задержкой. Значит, первый аккорд Asus 2. Потом подставляем бас С мизинцем, то есть Asus 2 с басом С. Потом D Sus 2 с басом H. E7. Повторяются эти 4 аккорда. Идет куплет. Дождь. АМ – дождь, АМ с басом С, звонкой пеленой, ДМ с басом H, потом Е – наполнил небо, майский, Е7, майский дождь, АМ, АМ с басом С, ДМ с басом H, Е7, АМ – гром, АМ с басом С, ДМ с басом H, распугал Е7, кошек гром, АМ. Я открыл окно, ем, и веселый дым, ветер разметал, ем, цена в столе, F. Глупые стихи, ЕМ. Рекомендую после F проще, чтобы не делать лишних движений, просто вот эти оставить 3-4 палец и сместить их на лад влево. Получается ЕМ. Что писал я? ДМ душный, Е и унылый. Кстати, АМ с басом, да, потом Е, Ф, Е7, даже просто Е. Грянул майский гром, АМ. То есть здесь аккорды повторяются, только это все играет собой. Окатило, эй, вставай-ка и попрыгай вслед за мной. Ходи во двор и по лужам бегай, ой, до самого утра. Посмотри, как носится смешная и святая. АМ с басом Д, ЕМ, Ф, Е. А что касается боя. Вниз по басовым струнам, потом легонько по легким струнам и вниз всей ладонью. И потом опять по басовым струнам.
Если видео оказалось вам полезным, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал и получайте ссылки на новые видео. Пишите комментарии.